Всем привет, с вами Иван Жданов. Путин предложил переговоры в Стамбуле, а Зеленский заявил, что приедет туда сам. Во время перемирия российская армия наступала и захватывала территорию, а Мария Захарова подхватила один из самых тупых фейков в истории. На Ямале при пожаре и обрушении нефтяной вышки пострадали 3 человека. Авария произошла при проведении буровых работ. Рабочие госпитализированы в тяжелом состоянии. На месте пожара продолжают гореть 2 факела высотой 25 метров. Путин предложил Украине возобновить прямые переговоры 15 мая в Стамбуле без предварительных условий. Об этом он сказал во время внезапного выступления в Кремле в ночь на воскресенье. Предлагаем киевским властям возобновить переговоры, прерванные ими в конце 2022 года. Возобновить прямые переговоры, причем, подчеркну, без всяких предварительных условий. Начать предлагаем без промедления уже в следующий четверг, 15 мая, в Стамбуле, там, где они проводились ранее и там, где они были прерваны. Как обычно, Путин обвинил украинскую сторону в прекращении переговоров, которые были в 2022 году. Еще Путин впервые назвал войну войной. Сейчас идут боевые действия, война. А мы предлагаем возобновить переговоры, прерванные не нами. Ну чего здесь плохого? Те, кто действительно хочет мира, не может это не поддержать. Напомню, что многие сидят в тюрьме за то, что называли войну войной. Составы делегации еще неизвестны, но Владимир Зеленский предложил провести переговоры на уровне президентов и полностью прекратить огонь с сегодняшнего дня. Ответа из Кремля еще не было, но украинский президент прибудет в Стамбул на случай, если Путин все же решит присоединиться. Дональд Трамп очень позитивно отреагировал на новости о переговорах и призвал начать их немедленно, чтобы прекратить кровавую баню. Но не все восприняли новости о переговорах позитивно. Вот, например, один из бывших лидеров ДНР Павел Губарев назвал действующую власть преступной и воюющей против интересов народа, а также призвал военных не сдавать оружие. А на Первом канале военнослужащим интернациональной бригады «Пятнашка», воюющей на стороне России, подарили автомобиль. Давая дань уважения тем, кто с оружием в руках защищает нашу Родину, я хочу сказать, по поручению генерального директора Первого канала, от нас, от всех, с благодарностью, ключи от автомобиля вам, ребята, пользуйтесь. Ключи как будто атаки какой-то. Бригада и ее командир обвиняются в пытках украинских военнопленных, мародерстве и участии в незаконных боевых действиях. Командир бригады сидел на трибуне рядом с Путиным на параде 9 мая. В ночь с 11 на 12 мая закончилось перемирие, которое Путин объявил на время праздников. Украина официально на него не соглашалась, но российские военные все равно заявили о 14 тысячах нарушений со стороны ВСУ. Это перемирие получилось куда менее тихим, чем прошлое, когда действительно отмечалось прекращение боев на многих участках. Наоборот, по данным украинского генштаба, российские войска увеличили количество атак и штурмовых действий на фронте, что подтверждается из ситуации на фронте. За последнюю неделю путинские части продвинулись в Новоеленовке и Александрополе, в районе Романовки и Новой Полтавки, а на Кураховском направлении шли бои за Богатырь. И получается, что российские военные вовсе не соблюдали собственное же перемирие, а наоборот, наступали. Продолжалось и сражение за Теткино, куда ВСУ отправляют новые штурмовые группы через границу. Фактически перемирие касалось лишь налетов дальнобойных дронов и ракет. Обе стороны воздержались от массированных атак на 9 мая и в выходные.
Вечером 11 мая ВСУ нанесли удар по гостинице в Рыльске. Ранения получили 3 человека. Были ли там военные, неизвестно. По кадрам с места это не видно, но Рыльск находится неподалеку от фронта в Курской области. А сегодня утром российские военные выложили кадры удара по системе РСЗО «Хаймарс» в Сумской области. Утверждают, что именно эта установка нанесла удар по Рыльску. Сразу после завершения путинского перемирия российские военные устроили массированный налет беспилотников. 108 дронов атаковали Одесскую, Николаевскую, Донецкую и Житомирскую области. ВСУ отчитались об уничтожении 55 ударных беспилотников, еще 30 дроноприманок. Они упали сами. Ростех продолжает производить и поставлять самолеты для российской армии. Истребители на этот раз показали партию Су-35С. Также производятся Су-34 и Су-57. А в Алжире нашелся генерал Суровикин, бывший главнокомандующий всей путинской СВО, которого превозносили Z-каналы, вскоре после мятежа Пригожина был отправлен в ссылку в Африку и находится там до сих пор. Эти фото были сделаны 9 мая в Алжире. Мария Захарова раскрыла тайную правду о встрече лидеров Франции, Германии и Великобритании. Шокирующая информация, которая уже вызвала небывалый скандал. Нет, конечно, потому что Захарова, как обычно, повелась на тупейший фейк. Речь вот об этом видео, где Макрон, Мерц и Стармер встречаются в поезде. Якобы в этот момент президент Франции прячет от камеры некий белый сверток, который на самом деле оказался простой салфеткой. Это видно на фото в хорошем качестве. Вряд ли кто-то всерьез мог поверить в такое вот открытое употребление запрещенных веществ лидерами стран, но век интернета заставляет считаться даже с такими фейками. Елисейский дворец официально прокомментировал происходящее, назвав врагами Франции тех, кто распространяет подобные фейки. Новый папа римский Лев XIV в первом обращении призывал к справедливому и прочному миру в Украине и немедленному прекращению огня в секторе Газа. Послушать первое обращение на площади Святого Петра собрались 100 тысяч человек. Понтифик призвал освободить военнопленных и вернуть украинских детей родителям. Индия и Пакистан прекратили боевые действия. Конфликт перерос в боевые действия в ночь на 7 мая из-за терактов в Кашмире. При посредничестве США стороны смогли договориться о перемирии. Индия открыла шлюз на реке Ченаб и вернула поток воды в Пакистан. Польша закрывает генконсульство России в Кракове после обвинений в поджоге крупного торгового центра. Обвинение высказал премьер страны Дональд Туск. Пожар произошел в мае прошлого года в Варшаве. Тогда полностью выгорели 1400 магазинов и точек обслуживания. Российская сторона еще никак не комментировала обвинения. Сегодня 12 мая и 1174-й день войны. Собрали для вас все самое важное за выходные. Ставьте лайки, пишите комментарии, а еще поддерживайте нас на Патреоне популярной политики. На экране те, кто уже поддерживает. Спасибо вам. А если хотите узнать все самое важное за прошедшую неделю, включайте новый выпуск самого важного на отдельном канале. Увидимся!